Почему Степанов каждый раз на концерт выходит трезвый? Он такой раскрепощенный, когда пьяный. Я ему сразу сказал. Сереж, ты помнишь, да? Нет. Я сейчас сказал, что тебе перед концертом надо наливать. Да. Причем немеренно. Ты тогда в нормальном состоянии. День рождения свой помнишь? Вот, художественный такой, да? Помнишь прошлое лето? Сказала, что помрешь, я скрубил дубовый крест. Я пришел!